Нет большего греха, чем царской воле ослушаться. Ибо написано, всякая власть от Бога. Государь, что с тобой? Государь, приехал. Филиппушка, родной. Приехал. Ведь это знак мне. Быть тебе митрополитом. Образумься, государь, какой я митрополит. Государь! Государь! Полоцк сдан! Город сдан, всех на кол посажу. Опомнись, государь. Никого не пощажу. Прекрати казнь, не защиту. Вершится воля Божья. Не воля Божья, свою творишь. Слишком много этого попасть. Государь перед тобой, владыка. И вижу я государя, и могу узнать его. И в одеждах этих, и в делах его. Не прикословь державе нашей. Это постигнет тебя гнев мой. Великий грех творишь, государь. Вали, владыка! Как страшный суд по земле творится! Чего ты с державой творишь? Ты всему свету показал, что ад несет в себе. Филипп, не противься воле моей! Нет! Нет, митрополита! Милуйте! Милуйте. Может, я и грешник, как человек, но как царь-то я. Праведен! Стой, вернись! Филипп! Благослови меня. Уходи, Лисвей. Нет тебе моего благословения.